необыкновенное плавание продолжалось. Шел уже седьмой день. Ной устал, зверя орали и гадили, еда заканчивалась. Скум свонял все сильнее, а земли все не было видно. От полного отчаяния его спасала только песня. Ми разом розвиватися і зранять побігли до басейну, погопатися на вечорки, разом неодмінно відявемо. Пасей покупатися на величок, разом не одмінно відірвемось, лагання і зною дружно підрозселимось. Шлі дні, ночі, а земля так і не появлялась. Земля! Земля! А они ценой помидоры посади. О! Земля! Теперь точно земля! И тогда Ной дал команду опускать сходни. Воздух внезапно стал свежим, запахло морем и зеленью. Солнце убежал! Завалил! Завалил! Нет, репатрировался! Свежий воздух! Это они пошли посмотреть, что есть на этой земле. Она да, есть! <свист> а снычек-то нету! Польская Галя есть! <свист> я их уже сожгла. Люди! Люди! Тут есть люди! Это, видимо, были аборигены. А, сейчас, Everything goes jig jiggy boom, jig jiggy boom.